Вот кажется, что могут есть козочки, когда трава пожухла. Хоть трава и пожухла, но еды здесь им хватает. И можно сказать, даже вдоволь. Потому что они могут есть как эту пожухшую траву, так и много все-таки зеленой травочки, спрятавшейся среди этой жухлы. Ну и конечно, с летом это не сравнить. Летом травка очень сочная, красивая, питательная. Сейчас зимой она не такая питательная, не такая красивая, это понятно. Но еда есть. По крайней мере, выжить выживут, если что вдруг. Даже под снегом травка все равно сохранится.